Добрый вечер, люди. Я сейчас был в ресторане Амора Амора, точнее на летней террасе, и мы жгли, здравствуйте, костер. Блин, так классно жечь костер. Это просто не то, что тепло дает, это такие дает эмоции. Я вам передать словами не могу. И хочу сказать, жгите костер. Угу. Костер очень, я не знаю как. То есть ты смотришь на костер, как он горит, как он трещит. Ну там, правда, музыка была, там был Tech House. Вот, но все равно круто. Я проходил мимо, смотрю, играет, я подумал, это Deep Tech House. Я на самом деле их не сильно понимаю, как они отличаются, чем они отличаются. Вот. Смотрю, пустое терраса, женщина сидит и музыку слушает. Ну, как бы сидит. И как бы в кайфе. Я такой прошел мимо, такой думаю, блин, что-то какая-то фигня. Что-то хочу я посмотреть, что она там вообще сидит одна. А потом смотрю, подхожу, а там, короче, костер. И она сидит. Я говорю, офигеть. Настоящий костер, настоящий. Не вот эти газовые горилки, как везде, а прям настоящий костер. И все, и мы начали вдвоем стоять, сидеть. Она сидела, я стоял. Вот, потом еще подошел, он шеф-повар этого ресторана, говорит, работы больше нет, вот с вами. Потом девушка подошла с либреткой, это итальянская борзая, что ли, итальянская борзая. Вот. Парень, короче, сейчас мы там уже движуха начала, но я ушел. Вот, иду в палатку спать. Всем желаю жечь костер. Это как Антону я, ну, когда начали только мы общаться, вот, ну и что-то про костер речь зашла, но я ему говорю, любовь как костер, пока палку не кинешь, не разгорится. Он такой, чё? Ну я ему повторил, он такой, нифига, да, вот. Это я просто так в сторону чуть-чуть, вот. Всем доброй ночи, прекрасное настроение. Завтра будет новый солнечный день. До свидания.